Привет! Сегодня разберемся, зачем тейпом заклеивать рот. Сейчас мы с точки зрения кинезиологического теста посмотрим, в каком состоянии первый шейный позвонок. Для этого возьмем подосную мышцу, держи ручку, мышцу в гипотонии. Теперь мы заклеим Юле рот, но перед этим протестируем цвет тейпа. Держи ручку, давим вверх. Приложили тейп. Все хорошо, тейп подходит. Отрезаем кусок тейпа. Обрезаем уголочки. Серединочку тейпа разорвали. Сделали натяжение в 10-15%. Попросили губки сложить таким образом. Приклеили. И в конце отпустили без натяжения. И теперь губки можно отпустить. И пока Юля сидит с тейпом, расскажу, зачем мы это делаем. Во-первых, мы улучшаем носовое дыхание. То есть, если есть какие-то проблемы с носовым дыханием, и мы начинаем поддыхивать ртом, что происходит? Для того, чтобы воздух проходил, язык с верхнего неба опускается, и пропадает давление на зубки изнутри. Верхняя челюсть начинает пытаться сужаться. Соответственно, нижняя челюсть тоже на это как-то вынуждена реагировать, и нижняя челюсть будет начинать отъезжать кзади. В принципе, если про деток говорим, то в таком случае будет формироваться дистальный прикус. Вот, это первый момент. Второй момент – это хорошее лекарство от храпа. То есть заклеили рот и легли спать. Вначале можно заклеивать днем на час-полтора, тогда, когда нет активности, когда мы не должны дышать ртом, для того, чтобы просто привыкнуть к этому состоянию, к этому ощущению. Вот. Потом это можно делать на ночь. То есть заклеили и легли спать. Еще один плюс, поскольку мы создаем небольшое натяжение тейпа, это натяжение стимулирует круговую мышцу рта, тем самым губки становятся более налитые, но это, наверное, больше к девочкам. Вот, в принципе, вот для этого мы заклеиваем рот. То есть при насморках, при гайморитах заклеиваем рот, нос никуда не денется, начнет дышать. Пробуйте. А теперь посмотрим, что у нас получилось. Снимаем тейп. И смотрим снова подосную мышцу. Держи. И тонус у нас появился. Это признак того, что первый шейный позвонок стал на место, и подзатылочная мускулатура немножко расслабилась. Пользуйтесь и пишите комментарии под видео. До встречи.